Я вітаю всіх тих, хто був з нами, і тих, хто до нас щойно приєднався. І у нашій студії з'явились перші гості. Це організатори акції, яка називається Миколай до нас ти завітай. Це Ірина Лисенко, Антон Лисенко та Марія Козлова. Я рада вас вітати у цій студії. Привіт, я нагадую нашим глядачам, що свої питання ви можете надсилати на номер нашої студії. Це можна подзвонити 224802 або написати нам смс на мобільний номер 095 17 33 895. Тож ми чекаємо на ваші повідомлення та на ваші відгуки. Тож, Іро, Антоне, Марія, в мене до вас перше питання. куди ви цього року вирушите, аби порадувати і привітати дітей зі святом? Да, я думаю, на этот вопрос ответит Антон. Я просто хочу, наверное, ну, вот рассказать немножко про акцию, которая была в прошлом году, для того, чтобы ну, провести... Мы это буду А, пытались. все, я поняла. Хорошо, тогда Хорошо, Антон. давайте тогда да. я на первый попробую ответить. Ну, на самом деле, пл планы не грандиозные, очень сложно рассказывать про э, план этого года без учета опыта прошлого, но, тем не менее, я попробую. А, просто на самом деле очень хочется максимально охватить в этом году как можно большее количество э, детей, которые действительно нуждаются в празднике. Мы очень хотим подарить праздник каждому ребенку, вот, у которого он может по каким-то причинам не сложиться. К большому счастью и к большой нашей радости в этом году нашу акцию поддержали. Очень хороший такой социальный отклик. И первыми откликнулись это областное управление культуры. И вслед за ними большую поддержку мы получили от областной администрации, что не может не радовать. Поэтому у нас есть надежды, что с таким ресурсом мы сможем охватить как можно больше. Если в прошлом году мы начинали с одного интерната, да, то в этом году мы хотим, чтобы праздник Святого Николая, он долетел во все уголки, в принципе, всей нашей области. То есть, чтобы это было не только там в формате Херсона, а вся область должна ощутить то, что праздник есть, он для всех. Мы Творим чудеса своими руками, мы хотим им делиться, и поэтому есть такой план охватить все интернатные заведения и доехать до деток, которым, к сожалению, придется встречать праздник а, в больнице. Вот это вот такой программа минимум. Ну а там будем смотреть, какой как, как получится, потому что чем больше э, мы соберем благотворительной помощи. Херсонцы, да. на это То есть, чем, чем, чем больше будет помощи от херсонцев, чем больше мы сможем собрать, тем э, больше охват мы сможем в, в, этом, в этом году сделать. У меня второе вопрос, уже в yeah. ЖДТ, у нас дорогие есть фотографии с вашего минулого визита, поэтому мы будем давать, а ты будешь рассказывать, где вы были минулого года и что делать. Да, к сожалению, Маша в прошлый раз не получилось именно поехать с нами конкретно туда, но я помню, за несколько дней до этого мы крутили эти подарки, 200 чем-то штук, это было, yeah. да, вот как раз <laughs> мы привезли целую машину, это сказка, вот вы видите персонажей, как раз это подготовила школа актерского мастерства мастерство апарт, ребята подарили настоящий вот праздник и сказку про святого Николая, она была очень добрая, светлая и красивые костюмы, сами все делали, сами все шили, ну и вот я, наверное, думаю, что вы видите довольные лица детей после сказки, после того, как они получили подарки, ну и вот это, наверное, главная наша цель, вот сейчас это все расширить, то есть сделать масштабно, чтобы вот каждый ребенок, это были дети Шевченковского интерната, который находится здесь в городе Херсоне, и изначально мы планировали поехать только вот в Старую Сбуревку, потому что узнали, что, ну, вот там детям, ну, вот, вот они находятся, ну, достаточно далеко, и как бы вот они, ну, вот очень-очень сильно... К ним меньше доезжают, да, да. Да, да, Ну, то есть вот они очень сильно нуждаются в этом, поэтому мы выбирали изначально как бы именно тот интернат, вот где дети сильно нуждаются, то есть вот где не доходит им никакая там помощь и все остальное. Вот, ну, я думаю, Маша может рассказать, как в прошлом году мы это все собирали, потому что, ну, как-то в прошлом году откликали Э, ну, вот люди больше семьями, э, или те, которые ну вот есть дети, то есть они понимали, о чем идет речь, и мы собирали конкретно вот этих людей. А в этом году мы хотим сделать так, чтобы э, именно ну вот э, госслужащие, там мы даже хотим возможно привлечь, э, нам помогает, мы договорились с апелляционным судом, они вообще самые первые откликнулись, они уже там активно собирают все, все, все я сегодня им как раз звонила, то есть вот такие какие-то структуры, где ну много людей, они понимают, но они взрослые, осознанные, что вот это нужно сделать чтобы они своим примером показали остальным херсонцам, вот, что это важно ну, то есть, и если мы это не сделаем то, к сожалению, этого никто не сделает Здесь, да, я, я прошу прощения, я просто тебя дополню, очень хорошие вещи происходят когда мы видим, как такие акции объединяют вот это одна из самых главных, наверное, целей которые мы преследуем, что вот то, что мы можем делать добро, это безапелляционная совершенно э, такая вещь, которая объединяет всех вокруг себя. И очень здорово, когда объединяются самые разные э, структуры, когда мы видим вот это единение просто людей, у которых есть ну, там огромное желание помочь волонтеров. У нас в принципе сейчас эта волна, слава богу, она очень высокая, то есть вот, дух волонтерства он развивается. Э, простые семьи, обычные люди, обычные херсонцы, все помогают. И при этом при всем мы видим, как подключается к этому бизнес, как э, вот современные хороший, в правильном плане, в правильном отношении э, современный бизнес Херсона поддерживает акции, идут навстречу. И тут же подключается и э, власть города. То есть вот, вот такой вот, ну, получается, большая такая корпорация, да, корпорация добра, когда все объединяются вокруг идеи. И нет уже вот какого-то там разделения внутренних каких-то непониманий, потому что делаем одно большое доброе дело. И тогда находятся взаимопонимание и между э, бизнесом, и между властью, и между обычными горожанами, между волонтерами. Тогда тогда все получается. Вот это месседж, который очень хочется донести. Давайте объединяться прежде всего вокруг хороших дел. В прошлом году, допустим, нам было очень сложно, потому что нас было всего трое, и мы старались по одному человеку привлекать, поэтому Сбор затянулся на долгое время. И это было, знаете, как покрупиться со всего города, собирать. И хорошо, что были люди, которые не первый раз участвуют в таких акциях, и они привозили сразу много, они знали, что вести. И также присоединился в прошлом году к нам интернат из Тюрюпинска, поэтому нам было намного проще, потому что, знаете, как рыбак рыбака видит издалека, поэтому не знали, зачем мы это делаем и как это делать. В этом же году мы хотим направиться именно как на структуры, на большие организации, потому что так, во-первых, проще, так больше собрать, и если в прошлом году у нас был лимит 261 подарок, мы точно знали вот это количество детей, то сейчас это область, мы втроем просто не сможем это все собрать, поэтому в этом году цель стала, что нужно объединяться вот с большими, самыми крупными структурами города и области. Но, ну, соответственно, это так и получилось. Что это администрация, что это управление культурой, это те люди, которые действительно готовы всегда помогать. То есть мы не приходим и не требуем, мы просим помощи. И поэтому вот на такой отзыв всегда идет положительный отклик. Поэтому нам еще пока никто не отказал. Очень приятно. Маша сказала о том, что мы не приходим и не просим. Вообще было здорово то, что мы не просто не приходили и не просили, э, нас совершенно сами нашли, вот это было очень, очень, очень интересно, насколько оперативно это случилось, то есть мы только начали акцию и сразу получили э, предложение о том, что давайте сделаем это вместе, давайте это сделаем и приурочим к открытию елки, которая будет открываться 19 числа, и вот, да, открою такую маленькую заве завесу тайны, занавес, э, все, все то, что мы соберем, это вот как раз, скорее всего, если все получится с организацией, то все подарки будут разлетаться именно с центральной площади нашего города 19 -го числа они все уедут э, к своим адресатам к детям, которые их очень ждут э, вообще ну много планируется в контексте акции в том числе и в контексте как-то вот и открытия елки начала новогодних праздников э, вчера я уже услышал э, очень интересную идею и, и с радостью вам быстренько ею поделюсь. Э, ну все наверное уже слышали эту историю да о ребенке из Луганской области которая написала о том что э, война идет из-за того что Ангелы влетели и, и поэтому их не осталось. Сейчас во всей Украине идет такой, можно назвать его большой флешмоб, да, все делают рукотворных ангелочков, отправляют их туда и Херсон присоединяется к этой акции 19 числа в контексте всего празднования на главной площади нашего города возле администрации будут также представлены поделки ручные ангелов, которые вместе с всей собранной помощью тоже будут запаковываться, но они уедут. Туда ні в'єдуть в Луганську та Донецьку область. Будем возвращати ангелів на місце. Я маю надію, що ви дійсно їх повернете. І нагадую нашим глядачам, що свої питання чи можливо відгуки нашим гостям ви можете написати на мобільний номер. Це 095 17 33 895, або подзвонити нам на номер студії. Це 22 48 02, Тож ми чекаємо на ваші питання та відгуки. У мене до вас наступне питання. От ми з вами дивились фотографії. Я так розумію, що суть акції не просто в тому, що приїхати до якогось місця і привезти дітям там їм вигрузити 250 подарунків, і все. Тобто, ви влаштовуєте справжнє театралізоване свято. Да, это, я повторюсь, школа актерского мастерства, апарт, который уже пятый год действует, мы предложили им эту идею абсолютно вот просто да-да, нет-нет, ну вот пришли и сказали, ребята, есть возможность подарить настоящий праздник детям, ну и детям, которые, правда, в этом нуждаются. И мы буквально, наверное, за месяц эту сказку прорепетировали, показали. А, костюмы, вообще, этот энтузиазм был просто бешеный. Мне кажется, вот в зависимости от того, куда направляется, да, вот, зависит вот настроение людей, то есть они сами все искали, они шили, они готовились, они сумасшедше просто переживали, как дети воспримут, как, как, ну вот, и, и я понимаю, что им это был такой опыт, ну то есть они вышли от после вот сказки, когда отыграли, когда пообщались с детьми, подарили им подарки, у них было настолько приподнятое настроение, то есть они получили частичку любви от этих детей вот себе за то, что отдали частичку, поэтому да, это был такой, даже можно назвать его мини-спектакль с песнями, там, с танцами, ну, то есть все, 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 что возможно было, в конце вышел Николай, красивый, все, поздравил, раздал эти все 260 подарков, поэтому да, хотелось вот подарить что-то вот такое именно красивое, чтобы сказочное, чтобы поверить поверили вот в мечту, поверили в чудо, то есть максимально сделать вот что-то такое для них. Ну разве не ради этого, допустим, мы что-то делаем? Потому что, ну, материальная составляющая безусловно она присутствует, потому что на это нужны и средства какие-то, и сами игрушки, конфеты. Но вот это ощущение, когда вокруг тебя очень много детей, улыбаются и они радуются, что они получили для себя вот кусочек света, вот мы просто хотим максимально это распространить среди людей города, что но ну, для этого много не надо. Нужно просто прийти и что-то сделать, запаковать подарочек, принести мандаринку, этого уже будет достаточно для того, чтобы дети почувствовали, что о них помнят, о них заботятся, потому что мы все очень любим своих детей, но чужих детей не бывает. Все наши и все в нашей области как бы хотят этот праздник получить, поэтому мы хотим призвать всех жителей города, что помогайте нам, пожалуйста, приходите, пусть даже своим присутствием, поддержкой или добрым словом, это будет уже хорошо для нас. То есть для нас это будет осознание того, что мы не зря это все делаем, что что-то все-таки, какой-то отклик в сердцах людей, он все-таки есть. Да, ну то есть как бы нам не главное, чтобы люди приносили конкретно что, они могут просто быть нашими волонтерами, помогать собирать, помогать упаковывать, там, ну, работы организационной будет очень много, то есть если вы там, ну, в силу каких-то возможностей, ну, точнее, невозможностей, да, своих не можете что-то принести, даже там, ну, конфетки, шоколадки, да, понятно сейчас как бы, э, но можно просто помочь, вот если есть свободное время, хотя бы там час-два в день, в неделю, неважно, ну, то есть главное желание, то есть у нас есть работа, которая, ну, приятная будет не меньше, ну, то есть, наоборот, мне кажется, упаковывать подарки, это, ну, самое интересное, что может вообще быть, то есть, каждому ребенку, вот, понимать, что вот это достанется каждому, и вкладывать частичку себя, поэтому очень хотим, чтобы все, ну, не просто, ну, не волонтеры, а просто неравнодушные херсонцы, вот, помогли нам в организации, потому что нам это приятно делать, но мы просто, ну, не сможем справиться с таким потоком, мы с Маши, вообще можем целую ночь сидеть и крутить, неважно, но вот хочется донести это людям. Очень хочется да, чтобы э, люди откликнулись и на такую просьбу, потому что э, опять-таки был разговор э, с управлением э, культуры областным. Э, Ислана Наталья Думинская рассказывала о опыте прошлого года. Да, э, у них была акция э, Помешники Святого Миколая. И вот в ней принимало много, участи, много, много ребят э, участие из училища культуры, из других учебных заведений города. И это очень здорово, когда есть вот такая инициатива. Абсолютно правильно, девочки говорили о том, что ни, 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 даже не обязательно что-то там конкретное приносить. Важно ваше участие, потому что у нас будут работать несколько штабов по, по всему городу, куда можно будет приносить эти подарки, куда можно будет там сносить какую-то помощь, плюс очень большое будет количество работы такой чисто координационной и до 19 числа, и самое главное, самое приятное, это 19 числа, нужно будет кому-то это все развозить, поэтому нам очень нужна ваша помощь, очень здорово, опять-таки, благодаря тому, что у нас есть партнеры Которые нам очень помогают, и, и администрация, и управление культуры они уже там предоставили какой-то ресурс а, людей, которые заинтересованы, которые хотят. Но тем не менее обращаемся ко всем херсонцам. Вчера мы в наших группах уже такое объявление везде запостили и а, ищем волонтеров. Просто звоните по телефону, будем говорить, общаться, договариваться и искать удобные варианты, чтобы творить чудеса своими руками. Ми повертаємось до нашої студії, і продовжуємо розмову з нашими гостями, організаторами акції Миколаїти до нас завітає з Іриною Лисенко, Марією Козловою та Антоном Лисенко. Дзвоніть нам на наші номери міський 22 або пишіть нам смски на мобільний номер 095-17-33-895 Тож ми чекаємо на ваші відгуки та на ваші запитання. Ми повертаємось до розмови, і ви знаєте, от допомога дітям, те, що ви організовуєте, це. Річ, яка забирає, я думаю, що багато часу, багато енергії. Чому ви все таки вирішили зайнятися этой, Ну я можу сказати, що це не справа. Вы же видели фотографии. Тут, тут очень, очень просто все решается. Посмотрите на лица детей и все становится понятным. А на самом деле, ну, если ну, правду говорить абсолютно откровенно, то, э, во-первых, действительно это дело того стоит, а во-вторых, поверьте, это не забирает так уж много времени. Да, мы ну, работаем над этим. У нас есть там, структура, у нас есть определенный план, мы хотим достичь определенных целей, мы тратим на это время, но по большому счету добро творить не так сложно, как это как, как, как кажется, ну нужно просто попробовать. Вот в прошлом году мы попробовали. За сколько мы подготовили акцию? Кто вспомнит? Ну вот так вот по честному, ну, за наверное, за месяц, да? да мы уже все успели сделать. Мы успели поставить спектакль с ребятами из Апарта. Мы успели собрать подарки, людей успели принести, мы их успели там завернуть, подготовить и отвезти. Чем? А чем нас больше будет? Ну это может умножать на количество людей просто, которые в этом принимают участие. Да, это отнимает время, э, но я даже, мне кажется, что это даже неуместное выражение отнимает время, потому что оно как отнимает время, так добавляет счастье. Я пересматриваю иногда лица детей на фотографиях, которые вы сегодня показывали, и я понимаю, что ну вот, ну вот ради этого можно все делать. Вот это действительно та цель, к которой можно стремиться. Это то, что заставляет тебя там жить дальше. Ты видишь неподдельные искренние эмоции и и радуешься вместе с этими детьми тому, что и, и начинаешь верить вместе с ними в сказку в то, что действительно все все так, все хорошо, мир прекрасен. Мне кажется, еще что главное так. желание, ну то есть сколько бы ты ни работал, сколько бы у тебя не уходило время, ну на там то основную твою деятельность. Найти время на это, ну то есть пусть это будет вечером, пусть это будет поздно вечером, ну то есть неважно, пусть это будет рано утром, встанешь пораньше или там в обед, ну то есть главное желание ⁇ найти время, и чтобы потратить его, ну вот мне кажется, это уже зависит от каждого человека. Ну и плюс, наверное, потому что нам всегда не сидится на месте, поэтому, несмотря даже на нашу основную работу, нам постоянно надо что-то делать, вот постоянно вот хочется двигаться, двигаться, вот прожить жизнь именно в движении, а не просто вот сидеть и чего-то ждать мы не любим спать, мы не любим сидеть, мы не любим лежать. Акция Миколая до нас завитает на вас особисто, на каждого как-то бо даруючи детям святу вы, напевно, отримаєте что-то взамен. же видели фотографии. <laughs> Отлично. Ну да, безусловно, знаете, но вроде, когда ты вот вырастаешь в такой период в самостоятельности, у тебя вот, вот это детство, оно куда-то уходит, и начинается сам придумаешь себе взрослые заботы, работа, учеба, еще что-то, какие-то серьезные такие проблемы. А потом, вы знаете, нужен момент вот остановиться и увидеть вот это чудеса, праздник вокруг себя, потому что хорошо, когда, вы вот, знаете, вспоминаем все новогодние вечера, когда мама приходила с подарком, запах мандарин, елка, и вот вот, но ну разве не хочется, чтобы это тоже было у кого-то? Вот, мы вспоминаем эти приятные ощущения, и появляется невольное желание еще кому-то это подарить. И, конечно, когда мы это все готовили, я просто помню очень четко последний вечер, когда перед уже выпуском самим я сидела в зале, я была одна на тот момент, и я кручу уже 200 какой-то подарочек, и пришла еще одна девочка с конфетами, села рядом, крути, знаете, вот ты сидишь, вокруг 260 подарков. Ну, какие могут быть ощущения? Просто сидишь в игрушках, в одежде, знаете, когда ты вот перебираешь эти вещи. Это, знаете, это вдохновляет делать еще что-то. Ты вспоминаешь, что все мы люди, но в первую очередь все мы дети. Где-то кто-то глубже в душе, кто-то ну, вот, совсем на поверхности еще ребенок, да. И мы хотим дарить праздник. Если раньше мы их только получали, наверное, это вот какая-то частичка взрослости, что не только получать, но еще и подарить теперь кому-то вот эти вот ощущения. Когда мандарины, елка, подарки. Вот, я... да. Я просто... Я просто, не, к тому я же... просто дополнить Давай. хочу немножко просто насчет, как повлияло. А, ну, до этого не приходилось мне приезжать ну, в такие учреждения, и когда ну, вот, мы приехали, просто еще ничего не выгружали, никаких не ни актеров, ничего не было. Ну, то есть вот эти дети, которые просто вышли нас встретить, ну, то есть, и я поняла, ну, вот в тот момент, когда я потом я с ними общалась, что вот это что-то новое, ну, то есть для меня открылось, и я поняла, что эти дети очень уязвимы, ну, то есть, что им нужно много внимания, что, ну, вот, что чтобы они правильно поняли мир, чтобы вот именно подарить им это. Ну, то есть вот лично для меня открылись другие аспекты жизни, и поэтому вот именно в таком вот русле повлияло лично на меня, поэтому я, ну, как бы поменяла, ну, не то чтобы поменяла, но, наверное, сформ... сформировала правильное отношение и понимание вообще по поводу этого всего, и что, наверное, мне не жалко потратить там месяц работы или еще чего-либо, чтобы потом, ну, вот почувствовать то, что эти дети все-таки, ну, поняли, наверное, о чем мы им хотели этим всем сказать. Я просто дополнить, вот очень правильно, да, то есть, что, что вынесли, что, что важно. Для детей, понятное дело, это очень приятно, это праздник, и для, для них прежде всего мы стараемся и делаем то, что делаем. Но мне кажется, еще очень важный момент, тот, о котором Маша сказала, не получать подарок, а дарить. Эта акция, как и любая другая благотворительная акция, не только наша, она дает возможность человеку почувствовать абсолютно ни с чем не сравнимое чувство, когда он делится. Вот это вот подарить подарок самому себе, отдавая его, ну ни с чем не сравнить. никогда так не будет тебе приятно получить подарок, как вот этот момент, когда ты можешь подарить другому. и это, ну, очень хорошая на самом деле философия, она работает, она успешна, это философия философия абсолютного успеха, когда э, я стремлюсь к тому, чтобы я был способен сказать, я могу это сделать, то есть, я могу помогать другому. и когда э, ты осознаешь это, когда мы даем людям возможность это осознать, что да, я это могу сделать, они чувствуют себя по-другому. Поэтому вот творя чудеса для, для детей, да, мы тем же самым творим чудеса и в наших душах, мы исцеляемся, это очень приятно. У вас сейчас есть возможность еще раз звернутись до наших глядачів и закликати всех херсонцев стать, как вы это называете, справжними Помечниками, навіть, напевно. Помечниками и Да, давайте, мы призываем. Волшебство это дело только лишь наших рук. Мы сами умеем это делать и вас приглашаем. Для этого не нужно каких-то чрезвычайных, каких-то очень сложных навыков и умений. Волшебником может стать абсолютно каждый. Для этого стоит только лишь захотеть и только лишь это сделать. Поэтому все, все желающие, мы абсолютно будем рады всем и любой помощи. Присоединяйтесь. Магия ⁇ это то, что мы делаем сами. Я вам дякую, що сьогодні були з нами. Дякую, що прийшли. Дякую за таку акцію. Маю надію, що наші глядачі будуть до неї долучатись. І нагадую, їм, що з нами сьогодні були організатори акції Мукулай. До нас ти Це Марія Козлова, Ірина Лисенко та Антон Лисенко. Я вам ще раз дякую. А нашим глядачам говорю, що ми повернемось до студії одразу після кліпу.